Подняли? Тогда давайте покажем нашим замечательным писателям и прежде всего всем, кто сейчас в этот круг войдет, что мы готовы. Раз ладошки захлопали, два ногами затопали, ручки подняли, громко замечали. И 4 кликнули с праздником. Слово замечательному дяде Сереже. Ваши аплодисменты. Сергей Белорусец, детский замечательный писатель. Добрый день, дорогие мальчики и девочки. Все здесь, это вы. Так что, дорогие мальчики и девочки, мы начинаем традиционный костер Чуковского «Прощай, лето». И сейчас я вам представлю тех, кого вы сегодня уже видели и увидите еще, детских писателей и лиц детской литературы. Итак, рядом со мной Сергей Агапов, директор Дома-музея Чуковского. Его заместитель, критик детской и взрослой литературы, сотрудник «Нового мира» Павел Крючков. Вместе с ними наш хроникер Владимир Спектр. А теперь писатели, которые сюда сегодня приехали, лауреат множества премий в области детской литературы, в том числе и премии Чуковского, Марина Бородицкая. Марина Яковлевна. Идет Марина сюда, пробирается. Вот Марина. Тим Собакин, лауреат премии имени Чуковского. Лауреат премии имени Чуковского, поэт и прозаик Игорь Жуков. Лауреат других премий в области детской литературы, престижных и важных. Надеюсь, в будущем лауреаты премии имени Чуковского тоже. Наталья Волкова. Наташа. Участница фестиваля детской литературы имени Корнея Чуковского Елена Ярошевская. Поэт, участник фестиваля имени Чуковского Дина Бурачевская. Член жюри премии имени Чуковского, главный библиотекарь библиотеки имени Гайдара Татьяна Рудишина. Критик детской литературы Ксения Молдавская. Не знаю, есть ли здесь, но собиралась подъехать критик детской литературы Мария Порядина. Есть ли здесь Мария Евгеньевна или нет ее? Еще подойдет. Возможно, к нам приехал из Питера писатель Валерий Воскобойников. Если он к нам приехал, то, Валерий Михайлович, мы вас ждем сюда. Может быть, дождемся чуть позже. А еще с нами сюда в круг выходит Сергей Светлов, детский композитор, вместе с Еленой Егориной, Стасей Кучиновой и Лизой Катковской, группа «Маэстро». Итак, Сергей Светлов и его очаровательные помощницы. Мне кажется, что я назвал всех тех, кого хотел назвать, а теперь мы будем зажигать костер.